Баба Вера опять с вами, опять в уголку и опять на старом месте. Так что, ребята, это несколько роликов подряд будут идти, я буду снимать на этом месте. Ну что, мне выделили на неделю этот уголок. Я пользуюсь моментом. И сегодня мы послушаем Настю Каменских, Ма, Лурикс видео. Ма. А что такое? Мама? Ма? Ма, ты где? Я здесь. Ну, наверное, что-то в этом звучании или что? Ма, не знаю. Настя, что за загадки? Я в шоке. Ну, ладно. Поехали. Скажи мне, ма, я по тебе схожу с ума. Скажи мне, ма, я по тебе схожу с ума. Ситуация тречика, а твои глаза мечика. Закружил будто стетиком, дам, дири-дам, дири-дири-дам, дам. Провоцируешь танцами, я хотела остаться бы и отдаться твоим губам, дам, дири-дам, дири-дири-дам, дам. А может, мы станем неосторожны, насколько это возможно, просто не усложняй, ай-яй-яй-яй. О боже, ведь я хочу тебя тоже спросить, если ты можешь, скажи мне, не скрывай. Я всю жизнь такую, как ты искал, я всю жизнь о такой, как ты мечтал. Я не видел, чтобы кто-то так танцевал, как ты, как ты. Я всю жизнь такую, как ты хотел, от такой красоты я просто улетел. Я не видел, чтобы кто-то улыбался так красиво, как ты. Но не стесняйся, скажи, скажи мне, скажи мне, скажи мне, скажи мне, ма, я по тебе скажу сама. Сила воли потерялась, что ли, ослепила. Я сажусь тебе за столик. Завтра буду думать о шагах немудрых, а сейчас с тобой я хочу увидеть утро. Эй, поднатопили нас диджей. Не виноваты мы, окей. Давай на всю пусть играют НККККК. Эй, эй, бармен текилы не жалей. В твоих глазах зеленый змей. Давай скажи мне, только не робей. Я всю жизнь такую, как ты искал. Я всю жизнь о такой, как ты мечтал. Я не видел, чтобы кто-то так танцевал. Как ты? Как ты? Я всю жизнь такую, как ты хотел. От такой красоты я просто улетел. Я не видел, чтобы кто-то улыбался так красиво, как ты. Но не стесняйся, скажи. Скажи мне. Скажи мне. Скажи мне. Скажи мне, ма. Я по тебе схожу с ума. Скажи мне, ма, я по тебе скажу с ума. А я думала, песня о маме. Бывает, бывает. Так что, бармен, текилы, как там, текилы не жалей, как ты. Очень необычно, очень классно, мне понравилось. Знаете, сегодня, наверное, буду сходить целый день и напевать, я по тебе схожу с ума. Долго и долго. Ну, Настя молодец. Мне ее репертуар нравится, так она такая вот исполнительница необычная. А ее песни на испанском как заходят, и на украинском. Очень и очень нравится. Такие исполнения, выбирает свой репертуар. Я от нее, как говорят, фигею. Кайфую, фиею. Ну, умничка.
Да и сама она симпатичная женщина. Он нравится, и такой у нее голос необычный. Вот знаете, вот очень заходит, очень классно. Репертуар, я сказала, ей очень нравится. Классный репертуар, подбор песен. Ну, все, в общем, очень и очень. Има, я по тебе схожу с ума. Поняла, Настя? Крутой трек, понравился. Так что, пока-пока. До новых встреч. И вы ж не забывайте, на бабушку надо подписываться, лайкать. И там еще как, нажимать на колокольчик. Пока-пока. Баба Вера, баба Вера, баба Вера, баба Вера, баба Вера. Баба Вера, баба Вера, баба Вера, баба Вера.